Также холодильник, он у нас весь со всех сторон покрыт какими-то, не знаю, какими-то записками, какими-то магнитиками с разных поездок, фотографиями. Это тоже мы убираем. Я понимаю, это всем очень важно, это памятно, да, но надо придумать какое-то отдельное место, где это будет все располагаться. Также я вижу на другом ракурсе, что здесь еще около входа есть картина. Я бы ее тоже убрала. Слишком пространство перенасыщено декором. Хочется каких-то побольше пустых участков стен.